Друзья, всем привет! Микроволновка у меня не сильно загрязненная, потому что я чищу одним способом, одним методом, который покажу в этом видео. Очень хорошо работает, без всяких физических усилий. Здесь немного есть жир, здесь тоже по бокам. Но вы представляете, какая может быть микроволновка, если за ней не ухаживать. И вот этот способ идеально подходит. Не забываем перчатки. Примерно 400 мл, 500 даже можно. В посуду, достаточно глубокую. Уксусную эссенцию. 1 чайную ложку. Перемешиваем. Закрываем. И ставим на 5 минут при максимальной мощности. Пока работает микроволновка, нужно отмыть вот эту крышку. Я нанесла сюда немного моющего средства, распределила и использую еще пищевую соду. Не забудьте сразу подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы быть всегда в курсе новых интересных видео. Нанесла, распределила, оставлю, пока займусь микроволновкой. Время закончилось. Можно использовать эту же воду, только будьте аккуратны, потому что она горячая. Берем губку и проходим по всем местам. Отмывается все очень быстро и легко, потому что все это размягчилось. Не забываем про дверцы. Проходим. Очень быстро отмывается. Также не забываем про вот это. Протираем влажной салфеткой. Все, я отмыла. Теперь высушу. И можно будет поместить обратно в микроволновку и пользоваться. Все чисто, все блестит. Друзья, вы тоже любите, когда в квартире все чисто, уютно? Или это не ваше? Напишите под видео. Ну все, друзья, чисто. Можно пользоваться дальше. И вот такой вот нехитрый способ, но он классный, выручает. Напишите под видео, что вы думаете насчет него. А на этом я хочу попрощаться. До следующей встречи. Всем пока-пока.